Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие зрители, гости канала, тема сегодняшней цыпочки звучит так. Как будут развиваться ваши отношения дальше? Загадайте, пожалуйста, на себя и на любимого человека. Представьте его, назовите по имени и задайте такой вопрос. Как будут развиваться дальше мои отношения? И назовите человека по имени. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую главную информацию. Итак, как же будут дальше развиваться ваши отношения? Так, мои дорогие, мужчина сложный. Сразу говорю, вышел очень сложный мужчина. Мужчина напуган. Мужчина в растерянности. Вот даже посмотрите, вы друг друга любите. Это однозначно. Вот оно сердце. И вы в этом сердце. Вы стабильная, вы практичная. Вы знаете, чего хотите. И даже знаете, как этого всего добиться. А вот мужчина по сравнению с вами, смотрите, какой слабенький, да хиленький вышел. У этого мужчины, да, в голове кто-то, либо что-то есть. Есть вы, и сердечность к вам, и любовь к вам, и желание к вам. Но при этом есть еще либо это человек, либо ситуация, которая его отвлекает. Отвлекает от вас и от вашего будущего. Я бы даже больше сказала, такое впечатление, что у мужчины нет уверенности в завтрашнем дне. То есть, смотрите, в принципе, да, что нужно для того, чтобы развивать отношения? Кроме любви, конечно же. Нужны денежки, нужна стабильность, нужно доверять своему партнеру и нужно верить в себя. У этого мужчины все это отсутствует. Вот вообще отсутствует. Либо кто-то вашего мужчину накручивает, против вас настраивает, вмешивается, либо у человека действительно что-то произошло серьезное, критическое, что он не готов, либо, знаете как, не желает разделить с вами. Может быть неприятности на работе, может быть неприятности по здоровью, может быть у него какие-то бывшие отношения, там, да, от него требуют очень много каких-то вложений, каких-то эмоций, переживаний, да, либо может быть семья против вас. То есть у человека есть что-то, что он прячет и чего вы не знаете. Но, возможно, догадываетесь об этой ситуации. Ваши догадки, в принципе, верны. Но у мужчины есть какое-то оправдание. То есть сказать, что мужчина там просто так играет, да, либо такой вот он, да, по себе непостоянный, несерьезный, я не могу. У мужчины много дел. Очень много дел, и он с кем-то постоянно вот ведет борьбу, с кем-то, может быть, соревнуется, либо действительно сражается. Такое чувство, что у мужчины, вот прям отвлекают его от вас и от вашего будущего. Планы у него на вас, на вашу семью, на ваше будущее замечательные. То есть здесь, смотрите, какой прекрасный цветок. Цветок говорит о том, что здесь есть все. Все чувства, спектр эмоций, которые люди должны испытывать друг к другу. Но если ваши отношения тормозятся, не развиваются, виновник этому мужчина. Он есть триггером на то, чтобы ваши отношения не развивались. Я вижу некую усталость у женщины. Усталость от момента ожидания. Женщина вот просто сидит, да, ручки сложила и ждет. Ждет, пока мужчина созреет, дойдет до нужной кондиции. А мужчина мыслями, головой где-то там, да, в каких-то далях, в каких-то путях, в каких-то, может быть, боях даже, я бы так сказала. Тем не менее, что будет дальше в ваших отношениях? Здесь будет очень серьезный разговор. Разговор не по душам, но скорее какой-то, вот знаете, с претензией, с надрывом, с вот этим вот усталостью от ожидания. Мои дорогие девочки, женщины, не переборщите. Потому что я вижу, что да, вы имеете все права на то, чтобы внести ясность, на то, чтобы понимать, что происходит, куда мы двигаемся. И да, вы правы в своем порыве. Но, еще раз говорю, есть то, чего вы не знаете.
Вот есть оправдание у этого человека. Здесь важно подойти к разговору душевно. Душевно. То есть не с упреком, а что ж ты мне голову морочишь, а наоборот, а поделись со мной, а расскажи, а может быть мы вместе посидим, подумаем, найдем какое-то решение, найдем какой-то выход. Может быть я тебе пригожусь, какую-то подсказку хорошую дам. Вот это очень важно, чтобы вы понимали. Смотрите, ваши отношения будут сугубо зависеть не от мужчины, а от вас. И от того, какую линию поведения вы выберете. Если это будут упреки и слезы, крики, претензии, мужчина еще больше закроется. Это затормозит ваши отношения. Но если вы подойдете с душой, с сердцем, вот с добротой, да, я понимаю, что вы любите, и вы к нему добры, и, конечно же, в него и вкладываетесь, и ждете. Но, тем не менее, нужно, девочке, еще быть помягче. Еще. Потому что этому человеку важно понимать, что с вами хорошо, что с вами надежно, и что он может вам бесконечно доверять. Понимаете? Здесь еще момент доверия какой-то происходит. То ли он вас ревнует постоянно, то ли есть какая-то, может, вы ему что-то говорили, что за вами ухаживают, либо действительно есть там человек, который вам уделяет внимание. То есть здесь страх того, что я могу ошибиться, да, довериться, а меня обманут. Может быть, в прошлом он это все испытал. Тем не менее, здесь нужен разговор. Если вы найдете в себе эту мягкость, эту доброту и поговорите, вам удастся разговорить вашего человека, вы очень много интересного узнаете. Узнаете не только о его делах, но и о его ощущениях, о его мыслях. Вас это удивит. Очень удивит, насколько он глубокий. Может быть, он прячется постоянно под маской юмора. Может быть, он постоянно там отшучивается, да, либо отмалчивается, либо отшучивается. Но разговор, который состоится, он очень много решит. Здесь либо вы сблизитесь, и ваши отношения наконец-таки станут продуктивными, либо вы, наоборот, отдалитесь. Еще раз говорю, все зависит от вас, от вашей сдержанности и от вашего умения говорить и слышать. Вот прислушайтесь к моим словам. Все в ваших руках. Этим отношениям быть. Они не просто так. Смотрите, они кармически идут. Но опять же таки кармические, не пугайтесь этого. То есть это не для боли, не для страданий, а это скорее для, вот знаете как, вы договорились заранее, ваши души договорились. Вы будете друг другу помогать, вы будете подсказывать. Вот сейчас ваша очередь открыть свое сердце, помочь, подсказать, понять, принять. Да? А в будущем уже мужчина будет так поступать. Вы, как будто бы вы пионер, первопроходец. Вы своим примером будете показывать, что такое быть в паре, что такое дышать в унисон, что такое жить одним сердцем. Это очень важно. Вы его научите. Вы умеете. Он нет, а вы умеете. У вас это врожденная способность. Доверьтесь вашему человеку, пойдите на компромисс, пойдите на разговор, но без упреков, без выяснений. Может быть, это и требуется. Может быть, еще раз говорю, вы и правы, да, потому что, мужчина, смотрите, какой хиленький вышел, да, такая дохленькая рыбка. Но тем не менее, найдите в себе ресурсы, найдите в себе возможность, успокойте себя и поговорите, поговорите. Разговор этот все решит, все поставит по своим местам. Я вижу, что вам быть вместе. Вот как ни крути, вам все равно быть вместе. Но как раньше, да, вы войдете в вот эту идеальную зону, да, зону любви, зону гармонии, все будет зависеть именно от вас. Этого мужчину нужно добротой, лаской, пониманием, доверием. Вот этим нужно его брать. Ни в коем случае никакими претензиями, ни в коем случае никакими там истериками, да, это нельзя. Вообще нельзя. Потому что мужчина еще больше будет отдаляться, уходить, закрываться. Если у этого мужчины другая женщина, нет. Если у него в мыслях другие женщины, нет. У него в мыслях вот с кем-то борьба. С кем-то борьба, с кем-то что-то кому-то там доказать, показать, рассказать, что я там могу, я сильный. Может быть, на работе у него неприятности. Может быть, конкуренты его уже загрызли. Может быть, у него действительно какие-то всплыли там, долги, неприятности, да, что-то вот его беспокоит. Причем беспокоит очень сильно. Почему вам не говорит? Потому что любит вас, потому что боится опростоволоситься, боится, что вы его как котенка носом будете тыкать в его же, понятно, содеянное.
тут без его участия не обошлось. Где-то он протупил, где-то он вот ошибся, да, что-то он такое сделал неправильно. Но тем не менее, и еще раз говорю, этим отношениям быть, они будут, и они будут развиваться. Как быстро пойдет развитие, будет зависеть от вас и от вашего разговора. В целом, если вы с этим человеком сойдетесь, я скажу такую вещь, вам придется этого человека еще за собой потянуть, обучить ему чему-то, рассказать, показать, чтобы он научился открываться, доверяться. Мужчина такой, знаете, он хороший, в принципе, человек, да, и как муж, как отец, он будет хорошим. Но, еще раз говорю, с ним никогда нельзя быть на повышенных тонах. Всегда по шерсти, никогда против. Потому что этот человек, он очень обидчивый, у него есть какой-то пунктик, он не забывает обиды, он очень их долго помнит, собирает, аккумулирует в себе, сам себя может даже накручивать. Поэтому всегда помните об этой его особенности и старайтесь помягче с этим человеком. Со временем все пройдет, все устаканится, он подобреет, поумнеет, спокойнее станет, он будет смотреть на вас и будет брать с вас пример. Он будет вас в будущем очень сильно зеркалить. Вы знаете, такое впечатление, что вы его воспитаете. Вы его воспитаете, но тем самым вы и себя воспитаете. Вы немножечко такая, знаете, вот с надрывом девочка. То есть вам... Вот если любите, то всем сердцем, да. Если вы вступаете в отношения, то полностью, да, вот отдаетесь этим отношениям. Вы его этому научите. И при этом сами немножечко поспокойнее станете. Знаете, здесь в данном случае, да, учительница и ученик. Вот такая здесь ситуация. Причем ученик такой достаточно робкий. Вот, поэтому наберитесь терпения. Понимайте, что вы управляете процессом, и вы ответственное и главное в развитии этих отношений. Отношениям этим обязательно быть. На этом у меня все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.